Бани мы приняли в состоянии, просто поставлен был сруб и смонтирована крыша. Фронтоны были выполнены из металлического сайдинга. Далее мы снаружи принялись к установке входной двери и установке стеклопластиковых окон и их отделки. Вот. После этого мы зашлифовали баню и покрасили финскими красками. Далее мы выполнили подшивку подкровельных свесов и установили водосточную систему.